الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, Хазрат Масих Мауд Хазрат обетованный Мессия, мир ему, в своих книгах, в своих изречениях, в своих наставлениях рассказал нам о цели своего прибытия. И мы, претендующие на то, что вошли в обет верности Хазрату обетованному Мессии, мир ему, должны помнить эту цель, точнее эти цели, чтобы мы смогли быть причислены к тем, кто выполняет свои обязанности членов его общины. Сейчас я расскажу вам о некоторых из этих целей. Обетованный Мессия, мир ему, в одном из своих писаний изрек: «Я ниспослан Всевышним Аллахом в это время для того, чтобы снова оживить веру, и для того, чтобы в людях развивалась сила убежденности в том, что Бог существует и слышит мольбы, и вознаграждает за добрые деяния и наказывает за плохие деяния». Объясняя это, он изрекает: человек не может совершать добрые деяния, пока его вера не стала полной. Далее он сказал: чем слабее будет вера человека, тем меньше у него будет добрых деяний. Поэтому, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, пророки приходят с той целью, чтобы создать в людях убежденность и полную веру во Всевышнего Аллаха. И это является великой целью прибытия Хазрата обетованного Мессии, мир ему, прибывшего для того, чтобы отдалить слабости, и вера стала полной. Я, говорит Хазур, рассказываю суть его наставлений. Говоря коротко, обетованный Мессия, мир ему, открыто и ясно рассказал о том, как будут отдалены эти слабости и как вера может стать полной. Это не произойдет только в результате принесения обета верности. Для этого необходимо стремление ко Всевышнему Аллаху. И об этой основе Всевышний Аллах тоже рассказал в Священном Коране. А тех из нас, которые усердствуют об Аллахе, Он непременно наставляет их на путях своих. Это есть основа для того, чтобы обрести полноту веры. Это означает, что исправление не произойдет только в результате принесения обета верности, если вместе с этим не будет стремления к изменению своего состояния, если не будет стремления и не будет внимания к тому, чтобы изменить свое сердце, будучи чистым пред Всевышним Аллахом, и потом действовать согласно этому. Без этого обет верности не принесет никакой пользы. Потом, в одном из своих писаний, обетованный Мессия мир ему изрек: «Каждая вещь в мире развивается постепенно. Также постепенно происходит и духовное развитие. Ничего не происходит без стремления,
без усердия о Всевышнем Аллахе, то есть искать Его, будучи чистым, и действовать согласно Его учению, а не так, чтобы, подобно аскетам, самим назначать для себя физические действия и стремления, противоречащие учению Священного Корана. Это и есть то дело, то есть, будучи чистым, действовать согласно Его учению и усердствовать ради Всевышнего Аллаха, ради которого Всевышний Аллах воздвиг меня, чтобы я показал миру, как человек может достичь Всевышнего Аллаха. Как Хазрат Обетованный Мессия мир ему показал нам это, и какие у него были надежды о нас. Он установил такие примеры и назидал следовать таким примерам, которые установил в поклонении Всевышнему Аллаху его Господин, и тот, кому он полностью повиновался, то есть Хазрат Мухаммад Избранник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И он установил также примеры прекрасной нравственности. И его сподвижники, да будет доволен ими Аллах, тоже стремились установить такие же примеры, и они достигли уровня, позволяющего им быть причисленными к обретающим благоволение Всевышнего Аллаха. И в результате этого они стали такими наследниками милости Всевышнего Аллаха, что мир был вынужден последовать за ними. Затем, объясняя то, какими должны стать его последователи, Хазрат Обетованный Мессия мир ему в одном из своих писаний говорит: «Я не хочу, чтобы вы, подобно попугаю, произносили какие-то слова, поскольку это не принесет вам никакой пользы. Приобретайте знания о том, как очистить душу, потому что это время нуждается в этом. Нашей обязанностью и нашей целью является то, чтобы создать в себе чистые изменения и стать совершенно новым человеком. Поэтому каждый из вас нуждается в том, чтобы понять этот секрет и произвести в себе такое изменение, чтобы он мог сказать: «Я стал совсем другим человеком». Следовательно, если мы, произведя в себе изменения, но при этом не меняем своей сущности и не делаем себя отличающимися от мира, то, согласно его наставлению, никакой пользы от нашего обета верности не будет. Далее, в другом месте, рассказывая о цели своего прибытия, он изрекает: «Этот искренний был ниспослан лишь для того, чтобы передать творениям Аллаха его послание о том, что из всех существующих религий находится на истине и находится в соответствии с довольством Всевышнего Аллаха та религия, которая принесла священный Коран, и сказала, что дверью в обитель спасения являются слова «Ля илляха илляллах, Мухаммаду Расулуллах». А затем он сказал: «Нашим желанием и целью является показать славу святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и установить его величие. Упоминание обо мне является дополнительным и побочным. И если хвалить меня, то только в связи со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и благодаря ему». Следовательно, мы принесли обет верности для достижения этой цели. И для достижения этой цели нам необходимо обрести знание священного Корана, чтобы мы могли действовать согласно ему и распространять его учение, потому что спасение мира также заключено в словах «Ля илляха илляллах, Мухаммаду Расулуллах». Поэтому сообщите миру, что вы обретаете спасение, пребывая под флагом пречистой калимы «Ля илляха илляллах, Мухаммаду Расулуллах». Далее, объясняя цель своего прибытия, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «В настоящее время Всевышний Аллах пожелал сделать так, чтобы ислам, полная покорность Богу, одержал духовную победу над всеми религиями. И для выполнения этой цели Он ниспослал меня таким же образом, как приходили посланники и до меня.
Затем, объясняя цель своей миссии, он говорит: «Он ниспослал меня для того, чтобы посредством меня ислам одержал духовную победу над всеми другими религиями и верованиями с помощью ясных доказательств». Затем, говоря о цели своего прибытия, он изрекает: «Я хочу создать в людях веру во Всевышнего Аллаха и в то, что тот, кто верует во Всевышнего Аллаха, тот спас себя от яда греха, и чтобы произошло изменение в его характере и привычках, и он словно умер для старой жизни и обрел новую жизнь. И вместо того, чтобы наслаждаться грехом, в его сердце появилась ненависть к нему, и его положение стало таким, чтобы он мог сказать, что он признал существование Бога. Бог очень хорошо знает, что в настоящее время сложилось такое положение, что у людей не осталось знания о Боге. Ни одна религия не осталась такой, которая приводила бы человека к положению знающего о Боге. Мы не можем жалеть какую-то одну особую религию. Эта общая беда распространяется, и эта болезнь очень опасна. Я изрекаю правду, что истинная вера в Бога делает человека ангелом, и даже тем, перед кем простираются ниц ангелы, и он становится светом. Одним словом, когда в мире наступает такой период, когда не остается знания о Боге, тогда порочность и разврат получает очень большое распространение. Страх перед Богом покидает сердца, и права Бога отдаются людям. В этом положении Всевышний Аллах, даруя одному человеку знание о себе, назначает его посланником. Люди начинают проклинать его и подвергать его всяческим мучениям и причинять ему боль. Но в конце концов, этот посланник Бога достигает успеха, и в мире распространяется свет правдивости. Таким же образом, Бог в этот период назначил меня посланником и даровал мне глубокое знание о себе. Затем, в другом месте обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Мне было повелено, чтобы я воспитал нравственные силы в человеке». Однажды кто-то задал ему вопрос: «Каким будет результат вашего притязания и вашего пророчества?» Хазур поясняет: то есть, каких целей вы достигнете в результате этого, и какова цель вашего прибытия? Он ответил: связь со Всевышним Аллахом ослабла, любовь к миру одержала верх, и чистота уменьшилась. Но Всевышний Аллах снова укрепит родство между человеком и Богом, и Аллах снова принесет потерянную чистоту. Любовь к миру охладеет, и все это совершится посредством меня. Это и есть та великая цель и то великое притязание, о котором рассказал Хазрат обетованный Мессия, мир ему. В сегодняшнем материальном мире мы видим, что люди, целиком погрузившись в материальное, забыли о своем Боге-Создателе. И тем, кому кажется, что они верят в существование Бога, на самом деле верят только на показ. У них нет никакой убежденности в сущности Всевышнего Аллаха. И они не имеют ни глубокого знания о Боге, ни понимания о Нем. И они вообще не понимают, что такое религия. Для них самым главным является мир и его красоты. Они являются мусульманами только по названию. В этой ситуации это притязание, безусловно, является очень большим. Но Хазрат обетованный Мессия, мир ему, был твердо убежден в сущность Всевышнего Аллаха, и он обладал большой верой в то, что он сможет достигнуть этой цели, и это отображается в его словах, которые я прочитал. И все эти слова, и его притязания, и цель его прибытия обращают наше внимание на то, что мы вошли в лоно общины, прочитав и услышав об этом, или наши прадеды вошли в Ахмадийскую общину, и мы обрели благословение их благодеяния.
उनकी उस नेकी का फैज़ पाए। Все эти цели требуют от нас того, чтобы стремление к их достижению мы сделали частью своей жизни. मुकासद हमसे कुछ मुताबिक Мы нуждаемся в том, чтобы сделать их частью своей жизни. И мы должны стараться воспользоваться результатами достижения этих целей. И должны стараться обрести каждую вещь, ради появления которой прибыл Хазрат обетованный Мессия, мир ему. इनके नताइज के हुसूल की कोशिश करनी है। जो बातें दुनिया में पैदा करने Мы также должны стать помощниками обетованного Мессии, мир ему, в осуществлении его миссии. Когда мы услышали глаз призывающего к Аллаху, обетованного Мессии и Махди, мы объявляем и должны объявить о том, что мы являемся помощниками Аллаха. Мы создадим изменения в своем состоянии и будем распространять это послание и будем стараться достичь той цели, ради которой прибыл Хазрат обетованный Мессия, мир ему. कि हम अपनी हालतों में तब्दीलियां पैदा करेंगे और इस पैगाम को फैलाएंगे। Следовательно, мы должны анализировать свое состояние, думать о том, как достичь этой цели и составлять планы и просить помощи у Всевышнего Аллаха для достижения успехов и развития. Если мы, уверовав в Него, будем сидеть сложа руки и не проявлять беспокойства об этом, то это не будет являться выполнением обязанностей обета верности. Если мы признали его притязания и после этого будем сидеть, сложа руки и спать, то это делает нас преступниками. Но вместе с этим, когда мы смотрим на свои средства, смотрим на свои состояния, то думаем, может ли все это осуществиться, и что нам надо будет сделать для этого. С одной стороны, мы ограничены в средствах, а с другой стороны, более 80% населения мира не имеют интереса к религии. Люди следуют за миром. В этих развитых странах есть материальное богатство, всяческое развитие и всевозможные материальные средства, и они отдалили жителей этих развитых стран от Бога. Они говорят, что у них нет времени на то, чтобы тратить свое время на поиски Всевышнего Аллаха. Вот только вчера я получил письмо одного мусульманина Ахмади из Японии, в котором он выразил очень большую боль в связи с тем, что когда он сказал одному своему японскому другу, который обладает очень хорошей и высокой нравственностью, с которым у него очень хорошие отношения, и они часто общаются, чтобы он молился Богу, чтобы он наставил его, он ответил: «У меня нет времени искать твоего Бога и просить у Него прощения. У меня есть много других дел». Вот таково состояние нынешнего мира и этих народов, которые считают себя развитыми народами. И эти высокоразвитые государства и богатые народы стараются заставить бедные народы следовать за собой с помощью этого материального развития и богатства. Когда в мире сложилось такое положение, и люди не хотят слушать о религии и Боге, или достаточно большая часть людей не хотят слушать об этом, а стремление к богатству и обладанию материальными ценностями старается овладеть каждым человеком, в то время как наши средства, как я вам уже сказал, очень ограничены, то как в данной ситуации мы можем состязаться с материальным миром и большим обманом?
महदूद हों, На первый взгляд кажется невозможным, чтобы мы смогли познакомить большинство людей мира с существованием Всевышнего Аллаха и смогли установить величие святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. और आ हजरत Но Хазрат, обетованный Мессия мир ему, говорит, с очень большой убежденностью говорит, «Я послан для того, чтобы сделать все это, и это будет сделано, если Аллаху будет угодно». और ये होगा Поэтому, благодаря его притязанию и тому, что мы вступили в обет верности Хазрату, обетованному Мессии мир ему, हजरत मसीह объявляем ли мы об этом или нет, но наше вступление в обет верности свидетельствует и должно свидетельствовать от нашего имени, हमसे ये что мы являемся помощниками Аллаха и будем Его помощниками, и мы не станем потерявшими надежду из-за отказа мира уверовать в Хазрата обетованного Мессию, мир ему, दुनिया के इनकार потому что мы не совершаем это дело, глядя на него мирским взглядом. Напротив, поддержка и помощь Всевышнего Аллаха успокаивает нас, को आगे नहीं बढ़ा что если вы будете стараться усердствовать ради Аллаха, то для вас будут открываться новые пути. तसल्ली दिलाती हैं। Поэтому, если мы будем смотреть мирским взором и надеяться только на свои средства, रास्ते खुलते चले जाएं। то достижение успеха может показаться бредом сумасшедшего. И если мы будем смотреть на свое состояние, оценивая его только с материальной точки зрения, बढ़ नजर आती то уровень материального развития только одной страны мира будет вызывать у нас беспокойство в связи с наличием у нее огромных материальных богатств и отсутствием интереса к религии. Допустим, посмотрите на Россию, на Китай, चीन को ले посмотрите на любую страну Европы, любую страну Америки, любое островное государство, любую африканскую страну. Повсюду нам будут видны препятствия, которые будут пугать нас и мешать нам развиваться. Положение в странах мира и их материальное благополучие не было в нашу пользу ни десятки лет назад, ни в нашу пользу оно и сегодня. यहाँ पहले हमारे एक Все эти дела принадлежат Всевышнему Аллаху, и по милости Всевышнего Аллаха они совершаются и должны совершаться. Допустим, было время, когда в России и других республиках, входящих в Советский Союз, из-за наличия там коммунистической власти, там нельзя было проповедовать. वहाँ तबलीग Но теперь, после получения религиозной свободы, в этих странах одна часть людей далеко отошла от религии, и мирской блеск ослепил их. А с другой стороны, в мусульманских республиках бывшего Советского Союза муфтияты и религиозные лидеры, действующие в своих личных корыстных интересах, настолько запугали свои правительства, что в них на каждом шагу чинится препятствие на пути истинного ислама, то есть Ахмадията, и на общину налагает ограничения и запугивает местных мусульман Ахмади. जमात पर Если мы посмотрим на западные страны, के अहमदियों को भी то там мирские интересы тоже возобладали над всем иным. मगरबी ममालिक को देखें В развитых западных странах беспутство и грязные дела охраняются законом. Из-за беспутства Всевышний Аллах уничтожил целый народ, а в западных странах это беспутство охраняется законом по причине ложного сочувствия. В Китае у людей нет никакого интереса к религии. Они следуют за миром, и по уровню своего экономического развития Китай становится великой державой. В Японии тоже очень развиты технологии, и она показывает удивительное развитие. Большинство людей мира следует своим традициям, но они далеки от религии. И я привел вам пример того человека, который сказал: «Упаси Аллах, у меня нет времени для Бога». दुनिया के रसूल के पीछे लगी हुई है Вот такими людьми они являются.
अभी मैंने जो मिसाल दी Большинство людей имеют точку зрения, которая выражается словами «Кто такой Бог?». कैसा खुदा И хотя они, несомненно, являются людьми, обладающими хорошими манерами, но мирские интересы отдалили их от религии. Если спросить у японцев, какая у них религия, то они ответят «синтоизм». लेकिन हकीकत Но на самом деле синтоизм является смесью христианства и буддизма. В традициях их жизни от рождения до смерти играет роль разные религиозные традиции, रसूमात но к религии они не имеют никакого отношения. और Большинство बात के मराहल जो हैं वो Большинство людей на Западе, как я вам сказал, уже забыли Бога. बहरहाल Они не только забыли Всевышнего Бога, но даже подшучивают над Всевышним Богом. की अक्सरियत जैसे Религию они считают ненужной тяжестью, и мало кто ходит в церковь. Христианские священники говорят, мы стараемся улучшить ситуацию. Но несмотря на это, церкви продаются. को एक बोझ समझा जाता है В таком положении сейчас находится мир. ईसाईयत कहती तो है हम कोशिश कर रहे हैं Как я уже сказал, наши мирские средства очень ограничены или почти равны нулю по сравнению со средствами богатых людей. Поэтому все эти вещи создают в нас беспокойство и должны беспокоить нас о том, как в этой ситуации мы будем продолжать миссию Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Но тот Всевышний Аллах, который в наше время ниспослал искренне и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то есть обетованного Мессию и Махди, мир ему, сказал: जिसने आ हजरत «Ищите мои пути, усердствуйте ради меня». А как можно искать пути Всевышнего Аллаха, усердствуя о нем? Всевышний Аллах сам отвечает на этот вопрос. उसने हमें फरमाया «О вы, те, которые уверовали, просите помощи у Аллаха с терпением и молитвой. Воистину, Аллах с терпеливыми». फरमाया Когда есть Аллах, и мы попросим у Него помощи, то самое большое препятствие исчезает. जो ईमान लाए हो Всевышний Аллах, являющийся могущественным, Всевышний Аллах, который является хозяином всех сил вместе со своим могуществом, обладает силой сделать возможным то, что считается невозможным. मदद मांगी जाए Всевышний Аллах ниспослал святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в качестве спасителя для каждого человека, каждого народа и для каждого периода времени, вплоть до судного дня. वो हर И ниспослав ему священный Коран, он сделал его религиозным законом для всех людей, в котором есть решение религиозных и мирских проблем каждой эпохи. हर कौम И это тот Всевышний Аллах, который ниспослал Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, в наше время для оживления ислама. करीम आप पर नाज़िल फरमाकर तमाम इंसानों के लिए शरीयत को कामिल करती है जिसमें हर जमाने के दीनी और दुनियावी मसाइल का हल भी है जिसने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को Всевышний Аллах говорит, इस्लाम что вы не должны беспокоиться о том, когда на вашем пути возникнут препятствия, и ваш разум не в состоянии принять решение. ऐसे हालात आए В этом случае просите помощи у Всевышнего Аллаха с терпением и молитвой. Поэтому, если вы будете просить помощи только у Всевышнего Аллаха, तुम सब्र और то सब्र के साथ кажущиеся безнадежными дела станут легкими. अगर खालिस होकर अल्लाह ताला से मदद मांगो Всевышний Аллах дал обещание, что его вера одержит победу. Но для того,
чтобы стать частью этой победы, вам необходимы терпение и молитва. Но какое терпение вы должны проявить, и в какой молитве вы нуждаетесь? Об основном принципе этого говорится в аяте «Усердствуйте об Аллахе». Слово «сабр» — терпение имеет различные словарные значения. Например, сабр заключается в том, чтобы спасать себя от плохих деяний, проявляя усердие и стойкость в том, чтобы не совершать их. Поэтому это является очень большой обязанностью верующего мусульманина Ахмади в это мирское время, когда на человека повсюду сатана совершает свои нападения, и на каждом шагу его поджидают плохие деяния, готовые целиком поглотить его. Обязанностью каждого мусульманина Ахмади является проявлять усердие в том, чтобы спасти себя от этих плохих деяний и удерживать от них свою душу. Затем слово «сабр» означает стойко придерживаться совершения добрых деяний, а не так, чтобы временно совершить добрые деяния, и как только почувствуете в себе алчность мира и побуждение совершить плохие деяния, то вы забываете о совершении доброго деяния. Пусть ваше внимание всегда будет обращено к совершению добрых деяний, и вы должны искать эти добрые деяния в Священном Коране. Затем сабр заключается в том, чтобы в каждой ситуации представлять свои дела на рассмотрение Всевышнему Аллаху. О каждом затруднении, о каждом беспокойстве и о каждом страдании рассказывайте Всевышнему Аллаху. Если состояние вашего сабра будет таким, то вы получите помощь Всевышнего Аллаха и будете развиваться в духовных степенях. И 1 фунт, 1 доллар, 1 рупия верующего человека совершит такое дело, которое не могут совершить миллионы богатства мира. Потом, вместе с тем, чтобы рассказывать о своих делах Всевышнему Аллаху, надо быть стойкими в совершении добрых деяний и спасать себя от совершения плохих деяний. И Всевышний Аллах говорит, что вы должны совершать салят, молитву. Слово «салят» тоже имеет много значений. Одно значение слова «салят» — это молитва. То есть Всевышний Аллах назидает верующих, что они должны стараться получить помощь Аллаха посредством молитв. И они должны стараться выполнять обязанность совершать молитву. Большие результаты терпения будут проявляться тогда, когда будет уделяться должное внимание совершению молитв. Слово «салят» также означает повеление, стремление снискать милость Всевышнего Аллаха и чтение истихфар. Слово «салят» включает в себя все эти значения. И затем совершайте молитву не напоказ, а обратите к ней должным образом все свое внимание. И проявляйте милосердие к творениям Всевышнего Аллаха и выполняйте свои обязанности перед ними, чтобы вы могли обрести помощь Всевышнего Аллаха. Читайте дуруд, призывайте благословения на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы получить помощь Всевышнего Аллаха. Поэтому, когда в вас создастся такое широкое понимание терпения и молитвы, то вы обретете прощение Всевышнего Аллаха, и все ваши дела будут облегчены и станут легкими, иншаллах. Двери милости, милосердия и благородства Всевышнего Аллаха откроются для вас. Обязанностью верующего человека является довести свои стремления на пути Аллаха, свои поклонения, свои мольбы и свою нравственность до самой вершины.
Делайте все, что в ваших силах, и затем оставляйте ваше дело на рассмотрение Всевышнего Аллаха. Но если вы не будете выполнять обязанность проявлять терпение и не будете выполнять свои обязанности в отношении совершения молитвы, то в этом случае вы, несомненно, не можете получить часть благ Всевышнего Аллаха. Как я сказал, одно из значений слова «сабр» заключается в спасении себя от плохих деяний. Для этого вы должны покаяться и читать истихфар, и спрашивать прощения у Всевышнего Аллаха. Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном из своих писаний изрек: «Истинное покаяние совершается тогда, когда заботится о 3 вещах. Первая вещь — это изгнание из своего сердца всех мыслей и всех представлений, которые становятся причиной смятения сердца и которые побуждают к совершению неправильных дел». Хазур поясняет: когда в сердце появляются мысли о совершении плохого деяния, то создавайте в себе ненависть к этому, вы должны ощущать ненависть к этому. Обетованный Мессия мир ему продолжает: вторая вещь заключается в том, чтобы вы испытывали стыд и раскаяние, когда у вас появляются мысли о совершении плохого деяния. И у себя в сердце вы столько раз говорили плохо об этой плохой мысли, чтобы в вас создался стыд от того, что она появилась. И третья вещь состоит в том, чтобы принять твердое и окончательное решение никогда больше не совершать это плохое деяние. Когда в проявлении терпения появится такое состояние, то это терпение называется правильным терпением. Поэтому, следовательно, если мы привыкнем к такому состоянию терпения и будем прилагать все свои силы для обретения такого уровня терпения и молитвы, тогда проявятся необыкновенные знамения поддержки Всевышнего Аллаха, иншаллах Та'ала, и мы тоже увидим те знамения, которые были обещаны Всевышним Аллахом Хазрату обетованному Мессии мир ему. Мы не можем надеяться на то, что мы приведем мир под духовное знамя ислама, когда мы не стараемся спасти себя от плохих деяний и не совершаем добрых деяний, и не понимаем духа миссии обетованного Мессии мир ему, и не обращаемся ко Всевышнему Аллаху в каждом своем деле, а также не выполняем своих обязанностей по отношению к творениям Аллаха, не обращаем внимания на то, чтобы призывать благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, призывая благословение на которого мы становимся получателями приближения ко Всевышнему Аллаху, а также, когда мы не выполняем своих обязанностей по отношению к молитвам. Мы должны стремиться к достижению тех целей, которые являются целями прибытия обетованного Мессии, мир ему. Всевышним Аллахом предопределено, что мир должен прийти под духовное знамя ислама, и, иншаллах Та'ала, он обязательно придет под него. Но если мы не будем выполнять своих обязанностей и не достигнем вершин терпения и молитв, то мы не сможем стать частью этой победы, поэтому мы должны стараться выполнять эти обязанности. Мы говорим миру, что однажды мы одержим духовную победу над миром. Во время моего визита в Новую Зеландию один журналист задал мне вопрос: «Ваша община здесь очень маленькая. Зачем нужно было строить мечеть, в то время как у вас здесь уже был зал для молитв?» Я ему ответил: «И хотя сегодня нас мало, но благодаря учению Священного Корана, однажды, если Всевышнему Аллаху будет угодно, нас станет больше, и нам потребуется не одна, а много мечетей. Поэтому мы должны смотреть на свое состояние и стараться улучшать себя. Но с большим сожалением я должен сказать о том, что в нас нет пока того должного внимания к молитвам, поклонениям, к созданию прочных отношений со Всевышним Аллахом, которые у нас должны быть. Несколько дней назад одна женщина пришла на встречу со мной и, плача, сказала: «Вы говорите, что вы строите мечети,
оживляете их, увеличиваете красоту мечети, выполняете свои обязанности в отношении молитвы, но когда вы уезжаете отсюда, то количество людей в мечети уменьшается. Если количество приходящих в мечеть людей уменьшилось из-за того, что люди раньше приезжали издалека в мечеть Фазл в связи с тем, что я пребывал здесь, то это одно дело. И если приезжающие издалека люди сейчас совершают их в своих молитвенных домах и у себя дома, то это не страшно. И я надеюсь, что так и было. Но если уменьшение количества молящихся в этой мечети людей произошло из-за уменьшения количества людей, живущих рядом с этой мечетью, то это должно вызвать беспокойство. Мы должны обратить все свое внимание к молитвам. Также мне написали из Австралии, что после завершения моего визита в Австралию количество молящихся в мечети людей уменьшилось. Если нам предстоит произвести духовное преобразование мира, если нам предстоит выполнять ту обязанность, которая возложена на нас для продолжения миссии Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то будь это Австралия, Англия или любая другая страна, эта красота мечети не должна быть временной. Напротив, вы должны сделать ее постоянной. Вы должны произвести чистые изменения в своем состоянии. Вы должны увеличивать уровни своего поклонения. Когда вы будете выполнять свои обязанности в отношении терпения и молитвы, тогда проявится обещанные Аллахом знамения. Когда мы полностью растворим себя в Аллахе на пути служения Ему, и когда мы будем выполнять обязанности установления единобожия, когда все это свершится, тогда мы увидим проявление того, что воистину Аллах с терпеливыми. Всевышний Аллах сам снизойдет для помощи нам. Всевышний Аллах придет к нам на помощь со всеми своими силами и проявлениями красоты. И Всевышний Аллах обратит сердца людей мирских стран к себе, и Он благословит наши дела и мир, признавая высокий статус святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, придет под его знамя, и будет установлено единобожие, и отказывающиеся от сущности Всевышнего Аллаха обратят свое внимание к поклонению Всевышнему Аллаху. Дай Всевышний Аллах, чтобы мы, выполняя свои обязанности, увидели проявление этого. После совершения пятничной молитвы я возглавлю заупокойную молитву в отсутствии тела покойного, уважаемого доктора Башируддина Усамы из Америки, который скончался 2 ноября в возрасте 82 лет. Инна лилляхи ва инна илляхи роджиун. Он принял Ахмадият в 1955 году. Он был одним из первых афроамериканских мусульман Ахмади. Он регулярно совершал все молитвы, был очень преданным и обладающим болью за общину, сильным религиозным чувством и чувством жертвенности ради ахмадийского халифата, постоянно обращающимся к Аллаху с мольбой. Он был очень активным, покорным и очень искренним человеком. И он имел честь посетить Рабву и встретиться со вторым халифом обетованного Мессии. Он также имел честь однажды встретиться с третьим халифом обетованного Мессии, и он также имел честь неоднократно встречаться с четвертым халифом обетованного Мессии. Он очень сильно любил его, и четвертый халиф обетованного Мессии тоже имел к нему особое отношение. Он имел возможность со своей супругой совершить хадж к дому Аллаха. Последние 20 лет своей жизни он служил общине в качестве заместителя главы общины Кливленда. Он обладал очень сильным чувством служения людям. Особенно он заботился о своих афроамериканских братьях. В 50-х годах он получил возможность написать небольшую книгу о жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он был стоматологом, и его жена, госпожа Фатима Усама, тоже долго служила общине в качестве главы женской организации общины Кливленда. У него осталось 2 сына, господин Мукит Усама, 56 лет, и господин Зафарулла Усама. Они оба тоже обладают особой и глубокой связью с общиной. Да возвысит Всевышний Аллах степенями в раю покойного и сделает его детей и их последующие поколения навсегда связанными с общиной. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله